Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня лайф-влог. Кому интересно, оставайтесь со мной. Приятного вам просмотра. Сегодня суббота, 15:48. Я только сажусь завтракать, потому что в 3 часа дня встала. Утром у нас было яркое солнце, потом резко так снегопад. Ну и вот, встать я не смогла. На окнах снова подтеки, снова мыть. Классно сделали ремонт фасадов, просто супер. В духовке курица. Муж у меня в Питере тоже с другом курицу едят. Ну, а я себе здесь сделала. Высушила поздравления, потому что еще не все знают. Да, большая часть не знает. Вот. Ну, а я села завтракать. Сейчас еще надо кофе налить. Курица готова. А у нас настоящая зима. Сейчас 4 марта. Я даже, честно говоря, пожалела, что не пошла гулять. Ну, просто действительно встала, получается, часа в 3, пока там пообщалась по WhatsApp, выслушала всякие там поздравления из Питера. Потом пока курицу сделала. В общем, сейчас 6 часов, 6:15. Но вообще, да, я еще смонтировала лайф-влог. Может быть, я его сейчас выложу и все-таки пойду погуляю. Ну, классная такая погода. Вот как все в жизни меняется. Я раньше зиму просто ненавидела, меня аж трясло, я озверела. Ну, кстати, и собака у меня, вот ушастик, вы знаете, он тоже просто сатанел, когда выпадал снег. Потом как-то... А когда я смягчилась, и он смягчился, видимо, мои флюиды ловил. Плюс, конечно, он, когда жил на улице, намучился, настрадался, и, видимо, еще долго не мог прийти вообще в себя. Да, хороший был пес. Вот, знаете, в этом событии мне его по факту не хватает. Он бы, конечно, за нас, я думаю, порадовался, потому что он все понимал. Нет, ну, конечно, и родители бы наши порадовались. Их тоже не хватает, но вот просто с ушастиком-то случилось, сколько там, 25 июля. Все-таки вышла погулять. И правильно. Снег сейчас стал чуть меньше, но он все-таки еще идет. Немного мокрый, но все равно очень комфортно. Я, наверное, сейчас все-таки пройдусь до какого-нибудь фикс-прайса. Может быть. Ну, еще не решила. На самом деле, мне прям сразу в магазин заходить не очень-то хочется. Тем более, пятерочка работает долго, и я успею. Может быть, все-таки пойду в фикс-прайс. Но опять же вопрос какой. У нас их, ну, минимум 4 штуки разной степени удаленности с разных сторон. Я спала, наверное, или 10, или 12 часов. И поскольку так поздно встала, это прям очень нехорошо. Голова из-за этого болит. Ну, сейчас продышусь. Главное только не взбодриться до такой степени, чтобы потом полночи не спать. Ну, пока мне кажется, что если я лягу, я сразу усну. Ну, в принципе, обычно у меня так и бывает, что если я в таком... Сейчас мне кажется, что я абсолютно спокойна, уравновешена, а значит, что и сон будет. Потому что до всех этих событий я была очень нервная, недовольная, и поэтому я долгое время не могла наладить сон. Ходила в магазин, ну и прогуляться. Купила яйца. Ну, вот мы как-то тут с подружкой обсуждали, что на выпечку самые лучшие яйца – это категория С2. Потому что я очень часто, ну, знаете, кому как удобно, конечно, но очень часто слышу такое мнение, что вот С0 надо приобретать, потому что одно яйцо там вместо 2
Это не всегда. Чаще всего С0 бывает много, или же ни туда, ни сюда. С1 примерно так же. Что касается третьей категории, то это хорошо на еду, вот по моему мнению, на еду и в качестве там, например, смазать выпечку. Это вообще идеальный вариант. Жаль, конечно, такие яйца не всегда попадаются, не всегда встретишь, но если иногда я их встречаю, я беру. Потому что именно вот когда я просто хочу там сварить яйцо или там сделать яичницу, мне вот третья категория идеальна. И когда нужно выпечку смазывать, вот прям отлично. А что касается добавлять в тесто, вторая категория, она просто идеальна. Причем иногда в какой-то выпечке даже пишут, что яйца категории С2. Ну вот я как-то так вот для себя тоже определила, что оптимальный вариант. Взяла 3 упаковки, ну потому что 3 десятка, как бы там было только С1, С0, а то, что мне нужно, вот, и, кстати говоря, даже выгодно получилось. По 54, кажется, рубля с копейками. Также еще взяла 2 рулона туалетной бумаги без втулки, пусть лежит. Захотела взять кефир, извините, что так камерой трясу. Взяла, как всегда, красная цена, 1%. Хороший кефир, ну, наверное, от партии, конечно, зависит, но в целом хороший. И я взяла еще, почему, думала, сегодня блинов сделаю. Но пока дошла до дома, поняла, что нет, я не буду сегодня этим заморачиваться. Из заморозки кефир вытащу, разморожу, завтра будет и творог, и сыворотка. Вот. А сегодня только если так попью. Ну, что-то мне перехотелось. Во-первых, я не хочу, в принципе, есть. Ну и как-то, не знаю. Так, и, кстати, когда я думала про блины, я решила взять сгущенку с сахаром. Вот я несколько месяцев, 3-4, наверное, не покупала сгущенку. На тот момент, когда я покупала, она была хорошего качества. Ну, надеюсь, что и сейчас. 1%, без заменителя молочного жира. Ну, кстати, вот здесь состав. Это плохо. Я люблю, когда заменителя молочного жира. Вредно, не вредно, мне без разницы. Я не очень люблю вот это все натуральное молоко. Ну, ладно, посмотрим. В принципе, может быть, все равно с чем-нибудь, с хлебом сегодня съем сгущенки. Ну, хочется. Как-то я себя не очень чувствую. И кофе Fix Price купила, черная карта, поругалась, честно говоря, потому что не выдали чек, сказали, что он ушел на, типа, вы же мне дали карту, карта у вас там привязана к имейлу. Я говорю, у меня, во-первых, уже нет того имейла, во-вторых, у меня там не стоит отказ от чека, и в большинстве магазинов или не спрашивают и выдают чек, или спрашивают, нужен чек или не нужен. В общем, полное безобразие, я крайне зла. Ну, а кофе, как всегда, хороший. Я считаю, что чек обязаны выдавать, мне, честно, по барабану. Чем они там руководствуются, я как бы, знаете, пусть выдают чек. В конце концов, по справедливости, знаете, как бы нам достаточно всем повезло, потому что цены все-таки в магазинах держатся на нормальном уровне, а иногда даже и продукты дешевеют, так что это хорошо. Но, например, в том же Fix Price товары не дешевеют, только дорожают, поэтому пусть-ка они выдают чеки. Уже другой день, решила все-таки сделать блины на молоке. Сходила, как раз-таки молока купила 1,5%, очень хорошее молоко. Блины заварные, с кипятком. И да, кто еще не был на моей страничке в ВК и на Дзене, кто только здесь. Ну, в общем-то, для меня это основная платформа тут. Я сменила имя. Да, теперь я не Ирина, теперь я Марина. Вот. Хотя, когда там блогеры на меня ссылаются,
можно меня, конечно, и по-старому называть, но в личных сообщениях или Марина, или просто без имени, потому что я часто обращаюсь к людям без имени, не вижу ничего в этом плохого и, соответственно, сама не обижаюсь, но тем не менее. Почему сменила имя? Потому что давно хотела, многие меня, кстати, Мариной называют, и кто знает, и кто не знает, просто потому что, ну, мне это имя подходит, а, кстати, почему родители меня так не назвали, я догадываюсь. Блины готовы, буду пить чай. Здесь у меня карамель, а это сгущенка. Ну и чай. Взяла вот такую кружку. Очень удобно. Карамель у меня вот такая. Ну а сгущенку я уже показывала. 6 марта. Снег. Смотрите, как вообще просто все завалило. Мне нравится. Вяжу нечто для себя новое. Наконец-то дошли руки снять белье. Ну, как-то я сюда особо не заходила. Вернее, как, заходила, но мне это не мешало. Но сегодня уже надо снять, потому что утром проснусь, постелю пледы на диван. Ну, а сушилку уберу, хотя завтра, может, и потребуется, потому что нужно что-то там постирать. Спортивный костюм попачкал. Съела белок, и нужно час подождать. И потом только ложиться. Так что решила позаниматься. Я люблю заниматься ночью. Сейчас почти 4 часа. Как всегда, делаю для себя там комплекс упражнений, хотя это делают и мои ученики в том числе. Для спины. В общем, самое-самое необходимое. Сегодня я не гуляла и вообще весь день вязала. Практически вообще со стула не вставала. Ну, а потом уже пойду спать. Сейчас уже перехожу на летний режим, а именно буду стараться ложиться в 2 часа ночи, в 12 подниматься. Ну, это нормально для меня, это уже легко. Но сегодня у меня много дел, поэтому вот все упражнения только кажутся простыми, на самом деле они совершенно адские. Так, а вот это, конечно, никому делать не советую, но только мои продвинутые ученицы это делают. На мне 15 килограмм, хотя для меня раньше всегда была норма 20, но когда я была на лечебном голодании, полном отказе от еды в течение 7 дней, как-то голова работала не очень, и я на 3-й день, в общем, задумалась о чем-то, и когда проверяла весы, тоже вот положила все эти 15 кг, и из неудобной позы все это потом сняла разом. А в тот момент этого делать было нельзя, потому что организм ослаблен. Вот, всегда об этом предупреждаю учениц, но в тот момент у меня мозг отключился, и сама же я от этого пострадала. Я себе обеспечила кровотечение длиною в месяц. Ну, опять же, мне это как бы без разницы. Вот. Ну вот имейте в виду, вообще никому не советую. Ну, сейчас я уже возвращаюсь. Я долгое время не поднимала потом тяжести, но прошло 1-1.5 года, наверное, не меньше, может даже побольше, поэтому возвращаюсь к подъему тяжестей. И, кстати, я поняла, что в состоянии шока я могу поднять и более 40 килограмм, поэтому сейчас верну свой, так сказать, максимальный вес 20 кг, и потом буду уже стремиться к подъему 40 килограмм. Как-то мне это больше нравится. В общем, тянусь потихонечку. Хотя у меня комплекс огромный просто, но это я так, на ночь побаловаться. Тем более у меня немножко сегодня невралгия схватила, поэтому я на валике упражнения делала. Но это вообще обожаю квадрицепс растягивать,
чтобы, знаете, при всей силе мышечной не было излишней мышечной вот этой массы, как бы безобразно выглядящей, поэтому растягиваю. Ну и мой любимый тренажер «Бабочка». Он очень классный для всего, для рук, для ног. Ученицы его просто обожают. У всех даже дома есть такой. Ну, потому что он, правда, классный, эффективный. В общем, такое у меня развлечение на ночь. Немножко упражнений для рук. Тоже не нужно забывать. Пор-де-бра. Это мы тоже все любим. Ну и потянуться немного. Тоже руки, лопатки, спина. Сидела я сегодня реально очень много. Просто погрязла в вязании, но мне это нравится. На прошедший год я поставила себе цель вязать так же классно, как бразильянки и турчанки. В целом я почти этого добилась. Ну а сейчас уже оттачиваю мастерство. Прошел час, в принципе, уже пора ложиться спать, но я сейчас быстро довяжу один фрагмент и тогда уже лягу. Это видео буду завершать. Если оно понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, заходите в Инстаграм Телесемерки, Рыжая Телевосьмерки. Благодарю вас за просмотр. Желаю здоровья, настроения, вдохновения. До скорой встречи. Всем пока-пока.